Электрический очаг Moonblazer Deluxe предназначается для встраивания в обрамление для широких очагов. Исполняется в вторых видах, полностью черного цвета, черного с латунью. С отличным эффектом пламени и реалистичным муляжом прогоревших дров, которые расположены за стеклом, по сторонам находится муляж кирпичей. С помощью специального регулятора для управления яркостью огня есть возможность задавать необходимую яркость пламени. Нагреватель, имеющий подув, спрятан вверху очага и предназначается для обеспечения обогрева помещения в холодную погоду. Переключатель обеспечивает возможность включить на полную или половину мощности, а термостат обеспечивает поддержку нужной температуры в помещении в полном автоматическом режиме. С пульта можно производить управление всеми необходимыми функциями управления.